Доброго дня, мої шановні друзі. Боже лавці нур. В нас сьогодні такий чудовий, неймовірний, такий привіт з Києва. Зі мною моя улюблена учениця пані Ольга. Пані Ольга приїхала до мене звідки? А з Франції? З Франції приїхали Франції самої Франції з півдня. З півдня, так з я знаходжуся не від Ніци, І, але подорожую по всій Франції. Буваю. А з Крістом. це чудово. і е, зараз нам каву несуть смачно. Мета що ми хочемо от вам розказати? Пані Ольга дуже хоче розказати, і я дуже хочу, щоб пані да. Ольга розкрилася, розказала. Як? Скажіть, будь ласка, пані, от е, з чого почалося ваше знайомство з французькою мовою, Як ви почали вивчати французьку мову? Який це був курс? Що вам він вам дав цей курс? І зараз ще після цього розкажіть. Промовний форсаж. Що це за програма, якою ви так цікавитесь. Я почала. А давайте російською мовою. Так. Да. Нам зручно. Да. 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 Пані Ольга, ну всі я думаю, ми всі розуміємо, що є різні регіони, різних регіонів зручніше говорити, тому давайте російською. Я почала вчити французький язик не дуже давно, Ну, ні ще двох літ. Це з однієї сторони, дуже багато, але язик не простойний і. начиная с алфавита, уже есть определенные результаты. Причем полтора года я его учила самостоятельно, с разными преподавателями, даже во французский, да, во Франции, даже с носителями. Но максимум, что я могла, наверное, заказать кофе в ресторане. Реально? За полтора года, да. Это очень сложно. И очень непонятно было. Курсы забирали огромное количество времени, но результата не было. И я уже пане Виктории рассказывала, как я о ней узнала. Ну, Первая, еще встреча... Первая встреча была совершенно неожиданной. Я понятия не имела, что существует такая Виктория. И полтора года были потрачены. Ну, я не могу сказать, что зря но посвященное время не соответствовали достигнутому результату. В конце 24 -го года, в декабре месяце, я встретила имя э, Купина, э, совершенно незнакомую барышню. Это была не Купина. И она увидела, что я делаю французское упражнение. Она мне говорит, Ольга, сейчас я вам раскрою глаза. Это все ерунда. Вам нужно познакомиться с Викторией Власовой. Вот так просто. Взять у нее курс фонетики, и вы заговорите. Вот так просто в пару. просто в Перу. взагалі, Я просто в во Франции. <с> так. Нажав на кнопку в Инстаграме, я увидела тут же объявление о том, что на следующий день начинался курс фонетики. Який <с> потихает Босний. Восьмий потік. Потік? Потік? потік. Це минулого року. Да, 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 в ноябрі. брі. Не в декабрі, а в ноябрі. В листопаді, значить, це був восьмий да, потік, уже як швидко. Вже дев'ятий да. да. потік зараз працюють. Хто на дев'ятому потоці? Швиденько мені серця в коментарях під цим відео. Швиденько, щоб я знала вас. И его, она вам показывает инстаграм, вы заходите и бачите комметку в канатывно-буларте. Я... С радио. Да, и я... А этот курс вот прям немедленно. Вот прям немедленно, но, кстати, что я его начну? А сначала, конечно, у меня был шок. Шок от увиденного. Вау, разве так можно? Почему бы я об этом никто не говорил раньше? Как такое могло быть? Полтора года. Это немножко взяло времени, но, эм, кроме того, что... Эм, с каждым уроком я могла говорить больше и понимать, я начала вдруг понимать окружающих меня французов после, наверное, четвертого урока, ну и сделано домашнего задания, безусловно. С чудесного выполнения. Тут ключевые, думаю, слово да, да? Я думаю, что ключевые. Ключевые. Как бы не еще дня, то, наверное, так не было, ты был результат, мне а, Ну, это уже, наверное, зависит от способностей каждого. С тем материалом, который вы предоставляете, можно, наверное, даже если ничего не делать, все равно достичь результата но если хочется бы быстрее надо немножко и самому назрячься подобного подхода объяснения и технологии этого нигде нет если нужно добиться результата нужно подходить ко всем процессам с моей точки зрения технологично должны системно Постепенно. и технологично сочетание немножко терпения трудолюбия и инструменты вашей виктория и конечно вы заговорите вы будете звучать, вы будете понимать и будете получать комплименты от французов немедленно. Особенно после курса фонетики. Им немножко смешно, когда мы говорим, но после, вот после фонетики они действительно впечатляются. Не надо тратить время, надо бежать. На фанеті на десятий потік і... в великні вже передано І це інвестиція, яку можна зробити. це краще, що зі мною случилось на левому путі зучення французького язика. Маше, Наши... да. ти які відносини це учениці і викладач комдюкопі. А скажіть, будь ласка, от ви мені говорили, Ольга, що подруга, яка вам порекомендувала, дуже така класна ситуація. А в ней человек француз, она нажарила итальянскую. Это вообще уникальная история. парышная которая мне порекомендовала моя приятельница. Она уже больше десяти лет живет, жила в Италии, во Франции, и во Франции переехала, потому что у нее муж француз, и общались они исключительно на итальянском языке. Год вот она просила его говорить с ним по-французски, но ничего не понимала. Он так и говорил, он мне куа, куа, куа без малейшего понимания. Он раздражался, она раздражалась. И она в тайне от него в тайне, прошла курсы фонетики. Ну, а потом передала... И начала говорить не с ним, а с его друзьями французами. Вы можете себе представить лицо этого человека, когда его жена, которая по-французски говорила ужасно, никто ее не понимал, начала щебетать его друзьями, Правильно, с лизонами. Она начала понимать, и, конечно, он даже попросил ее, ее показать, кто это. Кто это волшебница, кто а, научил ее разговаривать. Ну, просто Антон все реально, все может она, кстати, э, я видела ее, ну, я не знаю, в каком батоке она была, она тоже была у вас в инстаграме, она даже показала мне, посмотри, вот у меня были такие результаты, что Виктория меня показала. Я вызвала э, Татьяна... Тетяна Остропольська. Пані Тетяна Остропольська, якщо ви дивитеся це відео, будь ласка. Танечка, привіт. Дуже привіт, продавайте серденьку відео. Дякую вам, дякую. Бачите, що з Олькою відбулося? Метамофоза. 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 Оце була фонетика. А, еще не закончив фонетику, я испытала, чесно говоря, повний шок. Однажды позитивный, когда зазвонил телефон, я взяла трубку и начала разговаривать с абонентом с другой стороны на французском языке. Я сама от себя такого не ожидала. И когда положила трубку, у меня было, было не удивление, у меня был шок, потому что, ну, во-первых, говорить на французском, понимать французский. А по телефону для меня это было какой-то страшный ночной кошмар. Аудио из школы, наверное, да? Ты Да, Оце ну страх да, но это Уже, я конечно. я что я не почую, что я не дочую. Да? Меня поняли, я все поняла, я получила результат, который хотела. До меня доехали, мне привезли, мне принесли, мне сделали Кайф. скидку, Кайф. а мне поменяли. Ну в общем, это было, конечно, очень, очень ярко и впечатляюще. Ну и э, мои знакомые и мои приятели французы, которые возле меня живут. Конечно, я после курса, мы там собирались на какие-то праздники, какие-то выходные, еще да. что-то. Я... Барбекю. Бар ну, я собирала все комплименты. Там уже веришь а с английского на французский. Конечно, это было очень приятно. Еще такой момент. Находясь в стране, во Франции, всегда меня волновал и волнует вопрос, если кто-то что-то говорит, даже если это говорят или переходят за этим столом на незнакомый язык, ты чувствуешь дискомфорт. Конечно, сейчас у меня такого дискомфорта нет. и да, Это очень классно. Это очень классно. Это открывает и горизонты новые, и позволяет э, людей интересных встретить, и и время экономить, и какие-то вещи открывает. Безусловно. Да, Безусловно. Что касается работы и бизнеса это очень помогает. Это экономит время, это экономит деньги, это открывает разные двери. И вообще быть в стране надо знать и культуру, и язык, и даже если не быть, но это, это так расширяет горизонты, что мы должны себя не ограничивать, а мы должны себя А давати собі можливість больше видеть, больше знать, больше вдохновлятися, больше впечатлятися і безусловно, привносить в наш любимый Киев, в нашу Україну. Все лучшее, що ми видим по всьому миру. Це чудово це просто анпая Ольга. Я думаю, ви мотивуєте всіх глядачів, хто дивиться ну 100% як мінімум, почати вивчати французьку мову, ну і продовжувати, хто вивчає. А скажи, пожалуйста, вы э, думаете, что пришли ще після фонетики на крылах из части программу форсаж ⁇ Да. Я вдохновилась фонетикой, э, я вдохновилась, я поняла, как это звучит, я поняла, я начала понимать, я начала смотреть новости, но, э, но я не говорю идеально, я еще говорю с ошибками, я хочу говорить красиво, я хочу говорить бегло, я хочу, если надо, думать и переключаться на французский, как на английский. Да. Следующий этап, я решила не тратить время, а быстренько хвататься за возможность, которая предоставилась. Ольга, людина такая, как внутри тримая возможности, шукая, находит и отхав. И, цель, все, и больше никому не отдаю. И, конечно, я должна сказать, что кроме того, что каждого урока я получаю вдохновение и мотивацию, и ну, чудесная Виктория — это не только язык, это энергия, это эмоция, это желание, это вдохновение, это каждую неделю вдохновение. И вот как бы ни было тяжело, всегда не хватает времени, но это всегда его будет не хватать, всегда будет неподходящее время. Еще, да, кажется, у нас да. не будет места, у нас не будет, я не знаю, там, и времени, Дети, порожь, работа, звиты, але, але... Все цьому... Есть такое время для себя, время с... с Викторией, время с этим прекрасным языком и, ну, Что Хочется это? иметь э, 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 Постоянную такую ступеньку и подниматься, подниматься, подниматься. И когда я вывожу первый второй третий А иметь при этом такого вдохновителя и такого мастера, да, и такого преподавателя, это просто... все Результаты какие есть? Вот три результаты, уже через два с половиной месяца. Вот конкретно, что она уже в работе, может быть, в жизни, в работе с детьми в коммуникации при может это так вот отметить? Чётко понимаю, что я начала с уровня А2, как только после курса фонетики мы начали, у меня была, наверное, такая уверенная А2. Ну, я думаю, что мы уже за полтора месяца добежали до Б2, и я думаю, к лету это будет С1. Дельф Б2. Дельф Б2 здамо. Я теперь вже хочу це. Всі хочуть з системи отримати. Бов'язково отримувати. Бо як мінімум я вас вірю. По друге, у нас тандем. Разом, по-третє, є система, структура, ту скіфу, як французи кажуть. Ту кіфу, все ж потрібна. Мерсі je vous Вікторія. ajouter des courses phonétiques, je vous souhaite apprendre le français et je vous souhaite grand, grand euh, et très rapide résultat. Merci beaucoup Alga, merci pour votre confiance. Je vous remercie, Жінка, учениця да, ли, має, на, живий приклад, яка просто маніфести. Маніфест зробила. Зробила маніфест. Якщо у Ольги вийшло, ти у вас всіх. Без, безумовно. <laughs> безумовно, без <laughs> питань. Тому що ви десенько починаєте вчити мову, і все у вас вийде. Ольга, дякую вам за це yeah. прекрасне інтерв'ю. Ти yeah. yeah. на все добре. На все добре, чао.